Nasze tak, Ecclesiastes 10 glava 19 стих. Пире устраиваются для удовольствия, а вино веселит жизнь. А за все отвечает серебро. Что отвечает? Тише меня чуть-чуть сделайте. Что отвечает? Серебро отвечает. Братья и сестры, я обнаружил кое-что. О, я вижу пастора Бориса здесь. Это наш человек, наш раввин. Я обнаружил, что... О, еще я вижу пастора Татьяна Шурайса. Давайте поприветствуем ее. Конечно, с Виктором, мужем. Значит так. Я обнаружил одну вещь, друзья. Это то, что если мы говорим о финансовой свободе, как стать независимым финансово? Если вы не свободны в отношении к деньгам, вы вообще не свободны. Пишите это. Тот, кто не свободен в отношении к деньгам, сам тот вообще не свободен. Есть два способа, как быть свободным в отношении к деньгам. Во-первых, их не иметь и смириться с этим. Что у вас денег нет и никогда не будет, и это вас не волнует, и вам не нужны деньги для жизни. И вы свободны от них. Так что можно просто говорить, а я хочу быть свободным от денег, я хочу быть независимым от денег. И чтобы быть независимым от денег, надо либо, во-первых, сказать, они мне не нужны, я не хочу с ними ничего делать или ничего иметь. Я независимый, деньги мне не нужны, они мне не мешают, я ему не мешаю. И каждый идет в свою сторону. Либо вот так быть свободным, или вот так быть свободным от денег, свободно финансово. Это второй способ, как можно быть свободным. Это иметь их настолько достаточно, что ты можешь себе позволить, что тебе надо. Тогда ты свободный. Ты свободен купить Мерседес, ты свободен купить дом, ты свободен купить то, что тебе надо. Значит, ты свободен. Однако, очень многих людей, 90% мира, я уже сказал, 95% населения мира зависимы от денег. И не только беда не в том, что они зависимы от денег, но беда заключается в том, что деньги определяют, руководят и ведут их жизнь. Деньги руководят ими. Деньги контролируют их. То есть они находятся в зависимости непосредственно от денег. Допустим, нету денег, и мы не можем строить здание, мы не можем собираться в нормальное помещение. Нету денег, мы не можем снять зал. Нету денег, мы не можем иметь дом, который мы хотим. Это беда, и это проклятие. Мы должны настолько иметь власть над деньгами, что мы можем с ними делать, что мы хотим. Иметь власть над деньгами, чтобы мы могли себе позволить делать, что мы хотим в любое время, чтобы деньги не были помехой, чтобы деньги не были препятствием, чтобы деньги не стали причиной, почему мы не способны что-то делать. Это проблема. И именно эта проблема мы хотим решить на этой неделе. И мы его решим. Деньги не будут препятствия, деньги не будут то, что нас остановят. Нет, мы будем иметь все деньги, которые нам надо, чтобы делать все, что нам надо делать для Господа. И это помазание есть то, что Бог обещал дать нам в результате этой конференции на этой неделе. Мы должны иметь настолько власти над деньгами, что это мы повелеваем деньги. Деньги не повелевают нам. Допустим, если вы идете в магазин, и вам понравился костюм, и вы сказали, это костюм стоит $1000, а я хочу свою жене купить.
Но из-за того, что у меня нету $1000, ну, ничего, я не могу. Что получается, кто командует? Получается, что не ты командуешь. Ты захотел, твоей жене понравилось, тебе тоже понравилось, ты хотел его купить, но ты не можешь себе позволить. Значит, не ты командуешь деньгами, а деньги тобою руководят. И командует тобой. Я не могу себе позволить, потому что нет денег. Значит, мы не имеем власть над деньгами. А Бог поставил нас быть кем? Власть имеющий. Кем Бог поставил нас быть? Власть имеющий. И скажите сейчас: Господь, я духом веры подключаюсь к твоему безограниченному ресурсу. И я беру власть у тебя над деньгами. Именем Иисуса. Я буду повелевать деньгам. Я буду контролировать деньги. Деньги больше надо мной не будут иметь власть. Деньги больше меня не будут держать. Деньги больше не будут меня связывать. Я буду позволять себе исполнять волю Божию. И деньги мне не будут помехой. Господь, духом веры я беру это во имя Иисуса. Беру власть над деньгами. Именем Иисуса Христа. Беру власть. И буду иметь власть над финансами. Именем Иисуса Христа. Аминь. Это важно, друзья. Если мы не будем свободны вот так в отношении денег, у нас проблема. Значит, деньги руководят нами, а мы есть дети живого Бога. Мы созданы быть свободными. Мы только должны зависеть только от Бога. Он единственный, кто должен контролировать нас и наши хотения и желания. Не обстоятельства и не деньги. Но для того, чтобы это было так, чтобы мы были свободны от денег, это 6 принципов, которые я вам дал. Вам надо иметь их в виду. Вам надо построить стену вокруг себя, умственно, чтобы защитить себя. Прежде всего, чем вы сможете иметь власть над деньгами. Во-первых, вы должны понять, что деньги нельзя любить. И вы охраняйте себя, чтобы никогда не любить денег. Во-вторых, вы должны понять для себя, что деньги – это всего лишь средство, tool, инструмент. Это всего лишь средство. И все. Это не важно для меня. И третье, для вас деньги не должны быть важнее, чем простая бумага. Деньги просто для тебя как бумага, она тебя не задевает. Ты имеешь власть над ним сначала внутри. Ты должен сначала иметь одержать победу над финансами внутри. Превратить его в ничто, как бумага, прежде чем ты сможешь одержать победу над ним физически. Чтобы они пришли к тебе. Четвертое, ты должен иметь благочестие. Правильное отношение к деньгам. Характер твой должен быть сформирован в отношении к деньгам. Ты должен быть благочестивым. Это значит, что ты имеешь Божьи цели. Ты как Бог. Оно тебя не влияет. Мало их или много. Ты имеешь Божьи отношения. Ты будешь делать с деньгами именно то, что Бог захочет, чтобы ты делал с деньгами. Следующее. Ты должен научиться быть довольным в любом состоянии. И когда ты будешь довольным, неважно, что ты имеешь, чего у тебя нет, тогда ты можешь иметь власть изнутри уже над деньгами. И шестое, вы должны понять, что деньги тебя не сделают богатым. Я уже богат с деньгами или без деньги. Тогда ты свободный от него, и тогда тебе никто не может ставить условия. Что вот, я тебе не дам деньги, значит, ты от меня зависит. Нет, я могу уйти от любого сожителя, потому что его деньги меня не контролируют. Я могу уйти с любой работы, потому что деньги меня не держат. Деньги меня не сделают счастливым, деньги меня не сделают богатым. Я уже богат, я уже счастлив, поэтому деньги это всего лишь, я его ищу только как средство, только как инструмент, и все. Поэтому вы не можете меня контролировать. То есть, никто мне не может говорить, что поедь ко мне, ты будешь жить в нищете и так далее. Нет, я уже богат. Я уже не могу жить
Nashala nada adeljivat pabedu mentana. Duhe na dengami prejeshem tesmojet imet pabedu I adelja pabedu fizicheski nad nimi itak da bok mojes dela shobani prishnuk tebe shobite ne bills avesi notnik I shobite email vlast nad nimi. 19 stik 10 glava Ecclesiastes. Jest некоторые истины здесь, которые вы должны знать для себя, друзья. Написано, пиры устраиваются для удовольствия. И вино веселит жизнь, и за все, то отвечает серебро. Во-первых, заметьте себе одно. Деньги отвечает, серебро отвечает за пиры. Пир. То есть веселье, пир, пары, торжество. Как написано там. Пиры устраиваются для удовольствия, то есть, но деньги, за это отвечает деньги. За это отвечает серебро. Значит, следовательно, если серебро отвечает за пиры, следовательно, нет пир без серебра. Или наоборот, нету серебра, и у тебя не будет пира. Потому что за всякий пир отвечает серебро. Значит, он нужен нам. Поэтому не скажи, что мне деньги не нужны, они нужны. Все равно деньги, за твой пир, который ты хочешь устроить для Бога, а мы все призваны устроить пир для Бога. Пир, который ты хочешь устроить для твоих соседей, для твоей жены, для твоей церкви. За этого пира будет отвечать серебро все равно. Поэтому серебро нам нужны как источники, как средства, чтобы устраивать пиры, которые нам надо устроить для нашего поколения. Бог говорит, что я создам, и я сделаю так, я накрою стол перед тобою в виду врагов твоих. Это стол, который даже сам Бог обещал, что он накроет для тебя. Только серебро ответит на него. Без серебра даже сам Бог не накроет этот стол перед твоими врагами. Даже Бог не может накрыть его без Бога, без этого самого серебра. Так что за всякий пир отвечает то, что серебро. Деньги нужны. Деньги отвечают за пир. И следовательно, нет денег, значит нет пира. Почему у нас нету такого здания, такого, где мы можем торжествовать такой пир? Нету денег, нет пира. Во-первых, деньги отвечают за пир. Во-вторых, деньги отвечают за веселье. Я сказал уже, что есть два способа, как можно быть независимым от денег. Либо не иметь их вообще, или иметь их в достаточности. Но мы уже видим здесь, по этому местописанию, что не иметь их, это не выход. Не иметь эти денег, это не вариант. Это не выход. Потому что тебе нужен пир, тебе нужно веселье, а чтобы это все иметь, надо серебро. Значит, единственный способ, что нам надо делать, это иметь их все равно. Но иметь их достаточно. Аминь. Так что за серебро он говорит, что он говорит, пиры устраиваются ради удовольствия. Для удовольствия. Значит, нет удовольствия, пишите это, нет удовольствия без серебро. Потому что за удовольствие тоже отвечает серебро. Что такое удовольствие? Допустим, я одеваю этот костюм, потому что оно мне нравится, приносит удовольствие. Хорошая обувь. Я одет каждый раз, как я хочу. Это, конечно, некоторые бесит. Вы знаете, что некоторые люди ушли из нашей церкви, потому что пастор слишком много меняет костюма. Так, они хотят помешать мое удовольствие, потому что они не свободны. Удовольствие. Ты делаешь свою прическу, какой ты хочешь, ты получаешь от этого удовольствие. Ты одеваешься, как ты хочешь, ты получаешь от этого удовольствие. Ты можешь себе позволить машину, ты ездишь на какой машине ты хочешь, ты получаешь для этого удовольствие. Hello, даже за удовольствие отвечает не Бог, не дьявол, не это самое, отвечает серебро, потому что пиры устраиваются для удовольствия, поэтому серебро нужны. А потом написано веселье. В этом стихе там написано 19 стих. Пиры устраиваются для удовольствия, и вино веселит. Веселит жизнь. Веселье. Скажите веселье. За веселье тут же отвечает серебро, оказывается. Попробуй жить год.
Всего лишь один год. Ничего. 1,70 лет. Тебе придется жить 70 лет. Что такое 1 год? Это всего лишь 1,70. Попробуй прожить всего лишь 1 год. Без денег. И будем смотреть, насколько удовольствия и веселья и пира у тебя будет. Не то, что пир, не то, что веселье, не то, что удовлетворение. Депрессант, даже не будет за что купить депрессанты. Серебро нужны, деньги нужны. Поэтому мы должны иметь над ними власть. Alright. Должны иметь над ними власть. И пишется дальше. На все отвечает серебро. Что такое отвечает? Это значит solutions. Это значит ответы. Отвечает, ответы. Деньги приносят ответы. Решение. Это значит решение. Деньги нужны, чтобы получить веселье. Решение. Но теперь послушайте сюда. Почему у всех, это не только на Украине, это в Англии, вам скажут в Англии, это в Германии, это в Америке, у всех не хватает денег. Все имеют эту проблему. Не все. Вообще-то есть два проблемы, которые всегда связаны с деньгами. Пишите. 2 проблемы, которые можно иметь с деньгами. Во-первых, их недостаточно. Это первая проблема. Нехватка денег. Ты всегда имеешь проблему, что не хватит денег. Куда бы ты ни ездил по всему миру, почти все жители Земли имеют эту проблему. Где я вижу больше недостатков в деньгах, где люди больше всего жалуются о деньгах, это Англия и Америка. The most places where people complain most about money is America and England. I've never seen worse places in the world. Like England and America, where people complain the most about money. Если ты пойдешь в Англию, где больше людей жалуются о нехватке денег, больше всего, где бы я не больше, чем в Африке, больше, чем в Украине, больше, чем где-то, это в Америке. 2 место в Англии. 3 место, теперь последние 2 года в Германии перегнали остальные. Они жалуются больше всего за нехватку денег, чем даже на Украине и в Африке. Потому что в Америке только на 1 цент подорожала бензин. Вся Америка и все телекомпании говорят, бензин дорожает. А на Украине я даже не заметил, что бензин дорожает. А в Англии ты живешь у своего товарища или друга, или родственника, и ты вышел в туалет, но не выключил свет. И в Германии тоже. Не забыл выключил спальню и свет. Пока ты выйдешь из туалета, чтобы вернуться, уже хозяйка потихоньку зашла в твою комнату, уже выключила, а потом возвращается. Ты уже думаешь, боже мой, куда я попал? Ты чистые зубы в Германии. Чистые зубы, кран включил, вода течет, чистые зубы. Ты в это время вспомнил, что тебе надо что-то взять из комнаты. Ты оставил кран течет уже, пошел в комнату. Пока ты еще в комнате ищешь твои трусы, чтобы это... А зайка уже зашел туда, в умывальник, уже выключил вода, которая течет. Потому что вода дорого. Свет дорого. Проблема. О чем это говорится? Люди не свободны. Деньги контролируют их. 95% жителей Земли есть рабы, являются рабами денег.
Деньги имеют над ними власть. Они рабы, они всего лишь рабы. Вы знаете, почему так? Я скажу, есть уважительная причина. Есть уважительная причина. Потому что, я уже сказал вчера, 95% всех богатства мира находится в руках всего лишь 5% мира. Поэтому весь мир, 5 миллиардов и с лишним человек, 95% жителей Земли, они теперь вынуждены драться за 5%. Остается только 5% для всего жителей 5 миллиардов. Поэтому не хватает. Поэтому люди хотят убивать друг друга, чтобы это 5%. Поэтому проблема в этом. И вы слушайте сюда. Вторая проблема, которая связана с деньгами по всему миру, это когда их слишком много. И у тебя действительно проблема. Вы знаете, в чем эта проблема состоит? Недостаточно куда вкладывать. У тебя есть деньги, ты уже построил дом, у тебя уже бизнес, ты уже купил квартиру, ты уже все, ну, ты доволен, ты имеешь все, что ты хотел иметь. Но остались деньги. Но если ты положишь депозит в банке, ты получишь только 2-4% для них. Это мало. Поэтому ты начинаешь думать, куда мне вкладывать, инвест. Куда инвестировать? Куда вкладывать? И есть 5% мира, или 10% мира, которые, это единственная их проблема. Куда их вкладывать, чтобы сохранить, прежде всего, эти деньги, чтобы они не пропали, чтобы security bill, чтобы гарантия, чтобы оно было в безопасности. И вторых, куда вкладывать их, чтобы еще больше зарабатывать. Вот вторая проблема. 95% жителей Земли, одна проблема, не хватает. Как машина, заведенная, с утра до вечера, деньги. И работают как рабы. 95%. Опять могут спать, могут работать, могут на Канарах поехать, могут на Карибские острова, но у них только одна проблема. У меня лежит 5 миллионов, куда мне его вкладывать? У меня лежит еще, у меня проблема. У меня 200 миллионов или 1 миллиард. Куда мне его вкладывать? Они ездят по всему миру, в Украину приезжают, что выкупать здесь? Что здесь можно выкупать? Что там можно выкупать? Поэтому мы говорим, что мы нуждаемся в инвесторы. Мы ищем инвесторы. Что такое инвесторы? Люди, которые имеют слишком много денег, не знают куда девать. Или люди, которые хотят умножить то, что они имеют. И поняли, через инвестиции только самый надежный способ, как умножить денег. Однако, друзья, все это не страшно. То, что страшно, в том, что деньги являются источником много проблем. Написано, что серебролюбие есть источник чего? Всякого чего? Зла. Деньги, любовь к деньгам, из-за того, что люди не свободны, это становится источником всякого зла. Но из-за этого многие люди говорят, я не хочу деньги. Зачем мне не надо, мне только чуть-чуть. Молодец. Теперь слушайте сюда. Поймите, что 90% всех преступлений, которые совершаются на почве денег, не совершаются, потому что их слишком у тех, у кого их слишком много. Вы не поняли меня? А 90% всех проблем на почве денег совершаются именно те, у кого их не хватает. Допустим, у кого в своем городе или в своем районе есть преступники, то грабят, убивают и так далее. Вы думаете, зачем они преступники? Потому что слишком много у них денег?
потому что у них миллиарды, поэтому они одевают маски и идут в квартиру, сломать вашу квартиру. Никогда в жизни. Но почему тогда люди одевают маски, берут оружие и начинают грабить квартиру, останавливать? Почему? Потому что у них может быть что-то есть, но не хватает. Бандитизм, мафия и так далее. Почему? Слушай, не думай, что если у меня не будет денег, тогда я не буду иметь проблем с деньгами. У меня не будет сребролюбие. Между прочим, большинство людей, у кого есть сребролюбие, не у тех, у кого их есть много слишком. А сребролюбие как раз больше всего бывает у тех, у кого ничего нет. Потому что не хватает. Так что единственный выход, когда речь идет о деньги, это то, что мы должны прорваться через это кодовый vicious circle, через это закодованный круг. Мы должны его прорвать. Что порвать? Что значит порвать через него? Это значит, мы должны иметь деньги. Достаточно для Царства Божьего мы должны иметь. И мы должны иметь достаточно деньги для того, чтобы исполнить его волю здесь, на этой земле. Так что лучше иметь денег, чем его не иметь. Но самое трагичное, когда речь идет о деньгах, самое трагичное, это в том, что большинство людей являются рабами для денег, слуги деньгам. Запишите себе. Ты либо хозяин, мастер, начальник и господин над деньгами, либо ты его слуга и раб. Как понять? Какая разница? Как понять, кто я? Я раб денег. Я слуга. Я служу деньгам. То есть это значит, все мы говорим, кто знает, что такое дух мамоны? Очень хорошо. Большинство из нас, даже верующие, мы думаем, у нас нет дух мамоны. Но вы знаете, что, как выяснить? Запишите себе. Кому? Для кого работает? Вот ключевой вопрос. То для кого работает? Если вы работаете для денег, или, давайте скажу по-другому, если вы работаете ради денег, то понятно, кто раб. А если деньги работают на вас, если у тебя есть работа, и ты идешь, чтобы заработать деньги, зарплата и так далее, то мы понимаем, кто слуга. Не деньги служат тебе, а ты служишь деньгам, чтобы тебе дали $100, $200, $1000 консумеры. Ты работаешь для денег, ради денег. Ты слуга, ты служишь деньгам. Кому ты служишь? Поэтому это никакой христианин не должен идти работать ради денег. Никогда в жизни. Каждый христианин должен идти на работу только с одной целью. Я хочу принести Царство Божье туда. Я иду на эту работу, не все равно. Конечно, я хочу, чтобы мне больше платили. Конечно, я хочу, чтобы мне платили по достоинству. Но не это моя мотивация. Не это моя цель. Моя цель принести Бога туда и навязать Богу всем, которые там работают. И в эту систему построить принципы Царства Божьего и принципы Бога внедрять в эту сферу жизни. Вот почему я туда иду работать. Я иду туда работать, потому что Бог меня посылает туда. Потому что я его посланник туда. Я его посол туда. Он меня послал и поставил туда, чтобы его царство здесь, в этой сфере жизни, было на земле, как на небе.
Чтобы его воля исполнилась в эту сферу жизни. Я иду туда, как посланник Бога. Поэтому мне все равно, как со мной обращаются, кто что делает. Я иду туда от имени Бога. Я иду на служение. Для меня работа – это служение Богу. Это мой способ принести Его царство и утвердить это царство здесь на земле. Я не работаю для денег. Я не служу денег. Я служу Богу. Так что пошел на работу. Почему? Потому что я хочу Богу служить на этой работе. Я служу Богу. Я не ожидаю деньги. Я не работаю для денег. Потому что в противном случае я служу деньгам. Я служу деньги. Это почему ты работаешь там, где ты работаешь? Проблема. Цель твоя мотивация, почему ты там? Это разве действительно для того, чтобы Его царство, чтобы ты стал инструмент Бога, каналом Бога в данном месте? Или потому что тебе надо заработать на хлеб? Вот проблема. Задай себе этот вопрос. Божий инструмент. Скажи Божий инструмент. Божье оружие. Божье средство. Божий канал. Я являюсь всего лишь Божьим каналом. Почему я иду на эту работу? И если это еще не так, перестройся, передумай. Всякая работа должна быть служение. Твое служение Богу. А деньги и заработка – это всего лишь byproduct. Следствие. Но есть некоторые, которые призваны служить Богу через зарабатывание деньги. То есть вы идете, чтобы зарабатывать деньги, потому что это ваше служение. Призваны служить Богу, зарабатывание деньги. И этим самым вы приносите Его царство и утверждаете Его царство на земле. Так что трагедия жизни и трагедия мира нашего, нынешнего, трагедия 21 века заключается в том, что уже не деньги служат людям, а люди бегают с утра до вечера, мотаются днем и ночью, становятся рабами. У них нет времени ни для чего, ни за что. Потому что они уже служат деньгам, они деньги им служат. Скажи, Господь, прости меня. Серьезно, давайте будем молиться. Бог. Попросить Богу сейчас, скажи, Господь, я каюсь. Я ошибся. Я не поставил это цель правильно. Я хочу только работать для Тебя, жить для Тебя, вставать утром ради Тебя, идти на работу для Тебя. Я хочу все делать только ради и для Тебя. Сегодняшнего дня я для Тебя работаю. Ты моя цель, ты моя задача, чтобы принести Твое царство сюда на землю. И чтобы Твое царство и царство мира сего стало царство нашего Бога и Христа Его. Господь, прости меня за мои ошибки, за мои неправильные цели. За то, что я работаю ради денег и для денег. Я не являюсь рабом. Я не раб деньгам. Я раб Господа Иисуса Христа. Я раб Бога живого. Я не раб денег. Господь, с этого дня я отказываюсь быть рабом денег, быть рабом амбиций. Я беру деньги и вижу деньги с этого дня только как средство. Во имя Иисуса. Аминь. Следующее. Мы уже говорили, что деньги, серебро отвечает за все. Теперь мой вопрос. Окей, до того, как я задам этот вопрос, еще один пункт напишите. Деньги и богатство, поднимите на сцену. Деньги и богатство, а чего вы вкутките? Деньги и богатство должны иметь цель. Есть цель для процветания. Допустим, кто бы хотел, чтобы Бог доверил ему финансы? Честно, перед Богом, потому что Бог вас видит. Вы скажете, вы поскромничаете, и на тебе. Это скромность, и довела вас до такого места, где вы сейчас находитесь. Я буду миллионером, хочешь, не хочешь. Поэтому я не скрываюсь. Я хочу, чтобы Бог мне доверил. Потому что если ты не хочешь, чего ты пришел?
Окей, поехали. Значит, деньги должны иметь цели. И главная цель для денег в общем, главная цель для процветания. Процветание должно иметь цель. Оно является одной фразой. Бог и Его царство. Бог и торжество Его царства на земле. Если вы хотите зарабатывать деньги, вы хотите, чтобы Бог доверял вам деньги, должна быть цель для этого. И ваша цель не должна уйти с этим рамок. С этим рамки. Хочу, чтобы прославился Бог. Во-первых, хочу, чтобы прославился Бог. Во-вторых, хочу, чтобы было торжество Его царства здесь на земле. Поэтому, если ты посвятишь себе, слушай меня внимательно, если ты посвятишь себе тому, что Господь, ты видишь мое сердце, я искоренил всякую нечистоту, я искоренил всякие амбиции, всякие эгоцентричности, и я говорю, очисти меня, Господь, освети меня, и сделай меня, чтобы я был способен полностью быть твоим каналом. И моя цель, я проверял мои цели, и моя цель только в одном: прославить тебя, Бога Отца, и насадить, и популяризировать твое царство здесь на земле. И сделать Господь, чтобы твое царство, торжество твое царство, это будет мое единственное цель, это будет мое стремление. Ради торжества твоего царства я готов идти на все. Ради торжества твоего царства я готов терпеть несчастье, бесчестье. Ради торжества твоего царства и прославления твоего имя я готов, Господь, терпеть лишение и все. Я никто, я хочу только для тебя работать, на тебя, и Господь прославить твое имя. Я хочу быть твоим каналом. Доверь мне, Господь. Слушайте, друзья, Бог не дает деньги. Он никогда не дает деньги. Это против его принципа. Бог доверяет деньги. Но кому он будет доверять, это тот, который может говорить: Господь, очисти меня. Моя цель и моя задача, я ищу твои цели, твое царство. Я хочу сделать все, терпеть все, чтобы только твоя имя прославилось, и чтобы твое царство утвердилось. Господь, я буду работать только для твоего царства, а я буду сам на зарплату. Это есть принципы, которые делают вас богатыми. Чтобы вы были богаты, прежде чем приобретать деньги. Тогда деньги, вы не надеетесь, чтобы деньги сделали вас богатыми. Вы не надеетесь, чтобы деньги вас сделали важными. Вы не надеетесь, чтобы деньги вас сделали счастливыми. Вы уже богаты, вы уже счастливы, вы уже важны. Но деньги становятся, вы уже приобретаете его для конкретной цели и задачи. Как стрессово. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Поэтому я задам этот вопрос. Еще раз, кто бы хотел, чтобы Бог доверил ему деньги? Миллионы, многие денег. Так. Раз, брат. Два, брат. Да. Три, брат. Четыре, сестра. На кого-то из вас, кто-то из вас. Так, еще одну сестру надо прихватить. Вы хотите, чтобы вы и вы тоже подойдите тогда. Теперь мой вопрос, внимательно. И все должны ответить на этот вопрос для себя. Вы готовы ответить? Окей. Что вы будете делать, если сегодня вам дадут 5 миллионов? Рука. Да. Молодец. Говорит. Молодец. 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 Умница.
Она говорит, во славу Божию. Десятину и пожертвование. Значит, мы с тобой начинаем. Что ты будешь делать, если сегодня тебе даю в руках $5 миллионов? Сегодня? Нет, почему я этот эксперимент провожу? Потому что многие из вас думаете, вот, а я же квалифицирован, я же готов, а чего Бог мне не доверяет? Будем сейчас знать, насколько ты готов. Потому что многие из вас думают, что вы готовы, а на самом деле вы вовсе не готовы. Ну, я возьму пост однозначно. И 100%. Ну, мудрый. Возьму пост и спрошу у Бога, что мне нужно с этими деньгами делать. Что Он хочет, чтобы я делал с этими деньгами. Потому что я не хочу их, По крайней мере, искренне. Молодец. Мы любим истину. То есть, он признается, что я не готов ответить. Я не знаю, что я буду сейчас с ними делать. Я возьму пост и буду искать лицо Бога. Окей, спасибо. Это не ответ, но по крайней мере он искренний. Что ты сказал? Не знаю. Молодец. Тоже истинный. Он говорит, не знаю, пастор. Искренний. Молодец. Давай, иди на место. Ты готов, да? Ну давай. У меня появились идеи хорошие. У нас там в Петербурге центр, есть здание. И у нас хотят его сейчас отбирать. И нам нужно его как-то забрать. И нужны деньги для этого. Ну, как раз примерно около 5 миллионов. Около миллиона уйдет точно. Потом у нас есть земля в Колпино. Земля точно под церковь. Там можно построить хорошее здание. Как бы можно вложить в это здание. Это одно. Потом есть проблема женского центра нету, реабилитации. Можно женский центр построить. Потом у нас уже есть служение кое-где. Можно уже свое помещение купить. И, конечно, есть люди, которые служат и не имеют зарплаты в служении, помочь финансами. Но если подумать еще что-то, по идее, идей-то очень много. Молодец. Как бы... Молодец. Ты здесь, постой, молодец. Дайте им аплодисменты. Так как Бог мне дал откровение по поводу искусства, я столкнулась с таким вопросом, что независимо от того, музыканты или это театральные деятели, за все платят золото. Они играют те произведения, за что им платят. И я об этом размышляла, и я думала, что через то, что если Бог мне даст деньги, я молюсь об этом, что просто явится слава Божья, что можно купить это все, чтобы по телевидению, в театрах, действительно через это проповедовалось Слово Божье. На сегодняшний день покаялся ведущий режиссер нашей страны. И когда спросили у него, интервью у него взяли и спросили, какая ваша любимая книга? Он сказал, Библия и Шекспир. И я верю, что это состоится. Эти деньги я пустила на это. Спасибо. Вы тоже постойте. Я бы потратила эти деньги на дома бездетным, которые сейчас не имеют не имеют дома, для детей бездетных. И для студентов, которые не могут оплатить сейчас учебу, чтобы они учились и потом же становились хорошими специалистами и во славу Бога. И тем самым через эти деньги прославится Бог. Инвестиция в студентов и в маленьких детей, потому что дети – это наше будущее. Давайте сюда, вы троем. А вы чего пришли? Кто вас пригласил? А? Подошел и сказал, хорошо, давай, подойди, скажи.
Его голова как у Ленина, я его боюсь его ответа. А то может стать революционером. Эти деньги я бы специально вложил их, чтобы они приносили прибыль в первую очередь. А те деньги, которые будут прибыль приносить, тогда на эти деньги можно построить и репцентры, потом их здания купить и все остальное. Потому что если ты сразу растратишь эти деньги, потом у тебя ничего не останется и ничего не получится. Извините. Теперь вы знаете, насколько мы с вами не готовы, чтобы Бог доверил нам денег. И если вы, ребята, будете вот так отвечать Богу, между прочим, не надо вам отвечать Ему. Он без вас знал, как вы будете отвечать. Он без того знал, как вы будете вести. Даже тех из нас, которые умно ответят, и как бы правильно ответят, все равно Бог знает, как ты на самом деле поступишь. Хватит ли у тебя силы, все равно делать как правильно, если Он тебе доверит эти деньги. Теперь слушайте сюда. Конечно же, Бог никогда не может никому из вас доверить денег. Вы не готовы, чтобы быть богатым. Вы не знаете законы богатства. И даже если эти деньги валяются на улице у Бога, большинство верующих никогда его не получит, потому что это будет наши ответы. Потому что ты сказал, что здание, которое хотят собрать, стоит 1 миллион, другая земля тоже стоит 1 миллион, и потом 3, 4 и так далее. Тебе дадут 5 миллионов, и за один вечер ты его затратишь. Потом куда это годится? И так дальше для всех. Матфея 25 глава. Бог говорил, кому дали 5 талантов, что он сделал с ним? Кому дали 3 таланта, что он сделал с ними? А тот, кто не умножил, куда его отправили? Не слышу. Молодец, кто-то там плохо, кто-то понял в зале. Мы не знаем, как относиться к деньгам. И мы не знаем принципы денежные. Слушайте сюда. Даже ты говоришь, что ты умножишь эти деньги. Вроде бы ответил правильно. Но как? Как? Где? Если тебе дадут сейчас 5 миллионов или 1 миллион, ты даже не будешь знать, куда его вложить. Или ты вложишь неправильно и сгоришь. И эти окажутся более выгодные состояния, потому что от тебя они что-то купили. Вот почему 80% людей, кто и выиграл лотереи, как будто бесплатно достали им, они так и вложили. Всем приходит в голову, надо вложить. Но потому что они не готовы вложить, они не знают, они не были подготовленными. Они не знают, где рентабельно и так далее. И все их практически обманывают, и эти деньги пропадают. А потом то, что они даже купили, и это продают, чтобы потом прожить. Богатством надо подготовиться. И это значит сначала быть богатым внутри. И это также обозначает, что быть полностью одержимым Богом и Его царством. По Божьему принципу, деньги, вот как он говорил сегодня как пастор, потому что у нас церковь есть, у нас здание есть, и это самое распространяется, но надо купить здание. Это есть проблема, которая у Бога есть в церкви своей. Слушайте меня внимательно, особенно нам, пасторам. Всем нам Бог на самом деле доверяет свои миллионы. Даже если это всего лишь сначала идет к тебе сумма 5000 или 10 тысяч в месяц, или 1000. Это миллионы на самом деле. Но это изначальный этап. Он пробует, чтобы знать твою мудрость. Большинство церквей в мире, они никогда не превращают свои семьи, они не предназначают, они не истратят свои семена для посева. Большинство церквей мира, они едят до последнего крошки свои семена. Большинство церквей едят, кушают все семена, которые через них проходят. И это наша беда. Мы видим, Бог доверяет нам 1000 каждый месяц, пожертвование, десятина. И вы знаете, на что мы его используем?
на насущные проблемы и вопросы. И это абсолютно не соответствует с Библией. Бог говорит, кому дано 5, он пошел умножил. Кому дано 3, пошел умножил. Но кому дано 1, он не умножил. Слава Богу, что он даже не тратил, как мы тратим. Хотя бы тот сохранил. А потом мы думаем, почему нет миллионеров в нашей церкви? Миллионеров таким образом не будет. Потому что даже мы, как церковь, не имеем Божье понимание о том, как сам Иисус учил поступать с деньгами. Все мои пасторы, кто меня слышит сегодня, или кто слышит по кассете, пускай послушает меня. Основная часть вашего пожертвования и десятины с этого дня вы должны стремиться к тому, чтобы его больше не съесть. То есть вы не расходуете их более. Не тратите. Хотя бы разделите на 2 части. Или на 3 части. Начните с чего-то. Может быть 10% сначала, а потом 30%, может быть, а потом 50%. Поставьте перед собой задачу, что 50% или 30% все, что у нас будет поступать. Как десятину каждый месяц, мы больше не будем исходовать на аренду, на траты, что мы тогда будем делать? Там же нужно столовую открыть, нужно же делать, это благотворительность, нужно же то делать. Да, делайте благотворительность, столовую и так далее, реп-центры, делайте из тех 10 или 15, которые остаются. А основное, вот это 30%, возьми и преврати его в урожай. Что значит преврати его в урожай? Иди, отдели его для умножения. Вот Божья мудрость. Всякий раз, когда Бог доверяет что-нибудь, доверяет талант или таланты, Он ожидает, чтобы она была умножена. Алло, слушайте внимательно. Никто из нас не имеет права что-то тратить, прежде чем сначала его, пока ты его прежде всего не размножит. Мудрость заключается в том, что если он тебе дал 5 талантов, умножь это сначала в 10, а потом умножь это, уже станет 30, и теперь тот 5, который он тебе дал, она остается основной, а потом уже есть остальное, еще дополнительные 5 над ним, еще есть дополнительные 5, теперь ты можешь тратить остальные дополнительные. Он дал тебе 5, у тебя уже 15 или 30, ты тратишь основное, лишнее, которое ты заработанное, но не тратишь семя. Непонятно? Никто не имеет права тратить, пока он сначала его не умножил. Слушайте, все, что Бог доверяет вам, либо в виде зарплаты, либо в виде десятины пожертвования. Все. Даже если ты получаешь всего лишь 100 гривны зарплата, братья и сестры, слушайте сюда. Это абсолютно противоречащее закону Бога и логике Христа. Когда мы идем, все тратим, и мы живем на зарплате. Вот почему Бог никогда не может доверять нам. Мы не понимаем Его, что Он пытается нам сказать. Мы думаем, что Он притчи рассказывает. Мы думаем, что Он притчи рассказывает. Он сказку рассказывает. Это Он нас, подсказывающий нам, как жить. Поэтому даже если ты только 100 гривен получаешь зарплаты, начни с 10%. Может быть, однажды ты дойдешь, потом Бог тебе позволит дойти до 15%. Ты должен хранить определенный час его для размножения. Только тот, кто размножает то, что ему доверено, только того хвалит Господь. Кто размножил, Бог сказал, теперь ты был верен малом. Теперь ты можешь быть господином над 10 городами. Тебя могут доверять, чтобы ты правил над Божьими. Поэтому Бог никогда нам не доверит ни миллионы. Поэтому у нас нет миллионеров в нашей церкви. У нас нет правильного подхода. А мы говорим,
но есть же то есть, там проституты есть, проститутки есть, там есть наркоманы, алкоголики, беспризорные. Надо за них заботиться. С чего? За счет чего? За счет умноженное. Ты влаживаешь куда-то, находишь головой. Где, как можно что-то размножить? Чтобы потом из того, то, что ты уже выигрываешь, ты это уже используешь, чтобы эту прибыль уже использовать, чтобы восполнять нужды остальных людей. Вы понимаете меня или нет? Допустим, большинство людей на Украине сегодня бедные. А те на Украине, в Киеве, вы все имеете квартиры. Я знаю людей из нашей церкви, которые взяли свою квартиру. Говорят, зачем квартира, которая стоит 20 тысяч, 30 тысяч, двухкомнатная квартира, это уже $30 тысяч, и ты живешь в нем, пока у тебя нету даже $5 для носки. А ты сидишь на $30 тысяч. Зачем тебе сидеть там? Мудрость говорит, сдай эту квартиру, арендуй за Киевом какой-то двухкомнату или двухкомнату, за половину или треть цены. И эти деньги, которые остаются 30 тысяч или 15 тысяч, положи его как залог в банке, положи за 15, 10% или 30% надо оставить в банке. Ты оставляешь всего лишь 30% надо оставить в банке. 10 тысяч ты только оставляешь в банке. Тебе дают долг на 30, дают это самое на 30 лет. Ты сдаешь эту квартиру или продаешь эту квартиру, покупаешь какой-то, который ты сдаешь, за счет этого ты платишь каждый месяц проценты. И у тебя квартира маленькая, или даже и не надо квартира, и ты уже через год ты уже выигрываешь с этого 30%. Иногда ты выигрываешь от 30 до 100%. Зависит, где ты купил. Я думал, что на этой неделе я найду специалиста финансового, которые могут это вам рассказать, как это работает. И таким образом, член нашей церкви, имея одну квартиру, уже имеет 5 квартир в Киеве. И она через 3 года говорит, что я буду миллионерша. Только потому, что она подумала, что зачем мне жить в квартире? Давай я пойду снимать. Она пошла снимала. И за счет это одно, уже себя 5 имеет. И все равно не живет. Не имеет до сих пор собственной квартиры. Не живет в одной из них. Почему не живет? Имеет 5 квартир, не живет. И все равно снимает квартиру. Потому что не дура. Короче, на этой неделе у вас будет много таких историй и много откровений. Но надо изучать этот вопрос. И надо научиться его правильно сформировать. Алло? Короче, вы понимаете, что я пытаюсь говорить, да? Но не спешите сейчас прийти к выводу завтра или послезавтра. Я приглашу кого-то сюда, чтобы разъяснять нам, что это такое. Хорошо? Как это делать грамотно? Какие банки это дают? Какие это самые делаются? Но мы закончим скоро. То есть мы должны... Алло, братья и сестры, слушайте вместе сюда. Я завтра хочу начинать с тем, что деньги приходят только к тем людям, которые обладают познанием о деньгах. Разум. Просвещенный разум. Когда у вас понимание есть, разумение есть, это разумение притягивает как магнит деньги. И нам надо его иметь. И нам надо перестать ниществовать и иметь удовольствие. Однако, если вы не послушаете мою сестру, как вас зовут, Людмила? Марина. Если вы не послушаете сейчас Марину, и вы не поймете сейчас, потому что кто-то уже спешит сейчас уходить, он думает, что он уже все получил. Не спешите. Самое главное и всего, прежде чем начинать давать вам плюшек, как зарабатывать, вам надо принципы иметь, хорошо. Что вам Бог показал? Бог мне показал, я хожу в хвалу Дарницкой церкви, к пастырю Юрию Торгонь, и очень сильное присутствие Божье. И Бог мне многократно сказал, возьми ответственность за строительство нового здания. Я никак не могла понять, как я могу взять эту ответственность. Он говорит, просто возьми, согласись со мной, я буду передавать деньги. И говорит, твоя задача просто постоять и передать их по назначению.
Я сказала, что я согласна. И на сегодняшний день, ну, практически без каких-то усилий мне открыто все. А я занимаюсь недвижимостью 9 лет. Ну, как все у нас в городе, я занимаюсь, у меня есть только честное имя. Я знаю, что в городе нет людей, которые могли бы сказать, что я поступила с ними неправильно, несправедливо или нечестно. Более того, я других поддерживаю. Вот. И как бы я могу послужить своим предприятием. Но до этого я практиковала. Я всегда спрашивала, как задействовать эти Божьи принципы, как, куда правильно давать, вкладывать. И у меня копились суммы, вот я брала ответственность, допустим, я еще 10% хочу правильно вложить. Мне приходилось по 3 месяца молиться, и Бог мне четко говорил: хорошо, вложи вот в это, допустим. И вы знаете, Бог меня сильно благословлял, потому что Он мне дал такую милость, ну, арендовать квартиру такому серьезному помазаннику или оплатить. Я тоже когда-то рядом со мной возникла нужда, аренда церкви, и церкви очень помазанная. И я говорю: Бог, я не могу сама взять такую ответственность на себя, я могу где-то найти эти деньги. Вот. Но я говорю, я должна знать, что это ты это делаешь. Вот стоит квартира, я просто наобум. Я говорю, вот она не продается 3 года. И если это ты, пусть она продастся. На завтра очередь выстроилась. Вы понимаете? Бог, ну, у меня... Да. Людям, которые полностью работают на царство. То есть Бог сказал, не те, которые дают хорошие 10%. Да, Бог сказал, что Он дает миллиарды. Он просто дает сейчас церкви миллиарды. Притом я неоднократно это слышала. И пришло время открывать предприятия, которые на 100% работают на царство. Буквально работать на зарплаты. Мне он лично сказал в моем предприятии: передашь? Я говорю, сколько же я должна оставить себе? Я никак не могла понять, как я сразу на это буду жить. Он мне сказал, оставишь себе 5%. И при этом ты будешь иметь все. Я сказала, хорошо. Вот, ну как бы... Видите, поймите, они делают хвалопоклонение каждый день с 9 утра до 2 часов дня. Они 4-5 часов только хвалят Господа. И потрясающее откровение приходит. И кроме этого, раз в месяц они уезжают на поклонение 24 часа. И Бог дает ей откровение это несколько раз. Что слушай, я начал... Точно то, что я слышал. И когда я это сказал, она была в шоке. Что Бог будет давать не только миллионы. Бог начинает сейчас высвобождать. Кто был вчера, кто помнит эту историю этого брата из Америки, кого Бог взял на воздух. Что я начинаю давать это самое. Это новое время. Это тоже Бог очень начинает доверять деньги, миллиарды. Именно когда она услышала, что это я сказал, что за миллиарды, она приближала ко мне, что пастор, я не смогла никому рассказать раньше. Это то, что Бог мне дал откровение во время поклонения. Но есть условия. Я буду доверять людям, которые только будут работать на царство, да? На цели царства, и сами будут только работать на зарплату. Как бы сами берут всего лишь зарплату. Может 5%. Или какую-то сумму платят себе. И все остальное они на Богу отдают. Только таким, да, я так понимаю, объясните. Да, полностью. Бог мне сказал, оставишь себе 5%. И к нам сейчас приходят люди точно с таким же сердцем. Я удивляюсь, откуда они берутся. И уходят те, у которых были другие мотивы. Я говорю, вы что, согласны? Они говорят, да, мы хотим. Это хорошие очень люди, это верные люди. Вот. То есть не просто те, которые приносят Богу десятину и пожертвования. Нет, это не десятина. Это просто люди работают. То, что они со своей зарплатой, это уже их дело. Люди, которые готовы пожертвовать себе и давать Богу по 90%. Не Бог, не себе 90% оставить, но Богу дают 90%, 95%, и сами оставляют себе только 5%. Вы понимаете, какой смысл? Люди, которые действительно уже бескорыстны, которые абсолютно уже полностью посвятили себе работать на Бога, на Его цели. Это не, может быть, это не то, что Бог вам скажет. Но самое главное, к чему это говорится, это то, что ваш мотив должен быть правильно. Что Господь, я работал для тебя. Может быть, Бог вам не скажет 90%. Может быть, Бог вам не скажет 95%. Может быть, Бог вам даже не скажет 50%. Но вы будете понимать, что Бог, я работал на тебя и для тебя. Правильно?
Да, я еще хочу сказать, что тут очень важно хорошо работать и правильно относиться к людям. Потому что без этого какие деньги? Я, честно вам скажу, разочарована немножко работой с христианами. Просто надо вырасти. Потому что мир, он никогда не пойдет в церковь, которая поступает так. То есть здесь будьте готовы пожертвовать и деньгами, и сделать в 5 раз больше. Это очень важно. Это, можно сказать, основная часть. Что вы видите, что есть минусы, которые есть у христиан, что вы не хотите с ними работать? Какие проблемы? Ну, я не то чтобы не хочу, ну, вот как так, простое такое слово. Вот кидают, меня кидали 3 раза, только христиане. Вот. Я везде вижу плачущих, разочарованных людей. Говорю, что случилось? Он говорит, я никогда не ожидала, но со мной это сделал верующий. Просто люди еще не успели измениться. То есть как бы у них уже самосознание выросло, достоинство выросло, а ответственность не выросла. То есть вы поняли это, да? Без благочестия, это первое условие. Кто не может нести Божий характер, быть похожим на Бога, благочестие, чистота, порядочность. То, что ты даже готов сам терпеть лишение. Лучше, чтобы я пострадал, потерпеть чем позорить имя Бога. Если ты не сможешь принести принцип Божий, святость, порядочность в определенной сфере жизни, значит, ты абсолютно не готов, чтобы Бог тебя доверял. Порядочность. Поэтому я говорю, Бог не дает деньги, Бог доверяет деньги. Церковь, давайте станем, возьмите на себя одну руку, положите на себя и вторую руку Господу. Скажите, Господь, я так хочу быть Твоим оружием, Твоим инструментом. Я устал жить для себя, но хочу принести Тебе пользу. Поэтому, Господь, измени меня. Меняй меня. Сделай меня таким, кого Ты можешь использовать. Я хочу быть свободным финансово. Я не хочу больше, чтобы финансы имели власть надо мной. Я хочу иметь власть над деньгами, контролировать деньги и использовать его во славу Твою. Отдаю себя Тебе сегодня и преврати меня в Твой канал, в Твой источник, через который свою волю будут исполняться на земле. Помоги мне, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Держите руки вверх дальше. Господь, я молюсь за Твоих детей сегодня. Ты дал мне это откровение, и это слово Твое было четкое и ясное, что Ты хочешь начинать доверять людям деньги, не только в размере миллионов, но и миллиардах. Я поверил Тебе, и я передаю это откровение Твоему народу. Господь Бог живой, я прошу Тебя сегодня, чтобы Ты подкрепил и начинал подтверждать это слово Твое знамениями и чудесами. Знамениями в финансах, чудесами в деньгах, чтобы Ты начал творить невероятное. То, что в уму не приходило. Чтобы Ты начал, Господь, созидать и начинать творить такие чудеса, о которых книга Гиннеса еще буду писать. Чтобы Ты начал высвобождать миллиарды на Твой народ и на Твою церковь. Мы верою присоединяемся к Тебе, Господь. Верою мы берем это доверие от Тебя. И верою мы ощущаем себя и готовим себя к этому прорыву, который Ты даешь нам. Спасибо Тебе, Господь, что мы его имеем. Духом веры мы получаем. И мы начнем в этом двигаться. Во имя Иисуса Христа.
И весь народ Божий скажет.